Я вот думаю, у меня сегодня еще такое специфическое настроение. Ну хорошо, ладно, допустим, я начну. А припев как мы поем? А, по-разному там каждый сейчас. Ну, первый как припев, что ты начинаешь. Начинаю я, да. А потом я и море взрывается. Да. На самом деле все просто. Рассветы, закаты, подростки. На заднем сиденье влюбленная пара, а ты сразу и море не жди. А ты давай пацана. Чей голове на заднем сиденье, я не понимаю. Ты так поешь, как будто ты просто странный. Она тебя подхватывает. Вот, она говорит, и море взрывается, а ты нежный и сильный говоришь ты ему, а не абстрактному Васе в зале. Я бегу к тебе навстречу, я бегу к тебе навстречу, я бегу к тебе навстречу, к тебе бегу. Что бы ни случилось, обниму тебя за плечи, ты задыхаешь, я за плечи, прямо без тебя я больше не могу. Да, пойте нежнее, понимаешь, когда ты начинаешь тянуть, у тебя получается, у тебя появляются такие девчоночки совсем нотки, и они очень берут за душу. Все будет хорошо. Найди свою гавань. Тебе очень идет строчка «Найди свою гавань», она очень мужская. А ты поешь «Все будет хорошо», а тебя никто не хочет. Хорошо. Вот о чем эта песня. Найди свою гавань.